Я дістався того місця, де знаходилася Вознесенська церква. Початок будівництва церкви розпочали її будувати в 1823 році. І за 4 роки церкву побудували. Перша церква була дерев'яна. Вона проіснувала чуть менше ста років. В 1908 році була відкрита освячена кам'яна церква в селі церква проіснувала до першої половини 20-х років потім вона була закрита в 30-ті роки тут планувався клуб зерносховище в церкві в 41-му році з приходом німців церкву відремонтували Та почали проводити служби. Це все йде церковна земля, церковна територія. Завдяки прив'язці ми змогли виявити точне місце кам'яної церкви. Це в нас адреса, бульвар центральний, 25 будинку. Буквально ось той будинок, який трошки нижче за мене. Я до нього зараз іду. Там і знаходилась кам'яна церква. А це все була церковна земля. Поруч із нею десь приблизно тут знаходилась дерев'яна церква. Між церквою та головним трактом знаходилася амбар. Тобто хлібний магазин знаходився, який у своїй книжці Путешестві в южную Росію описував Афанасій Чужбінський. Коли він перебував в цих краях, це 50-ті роки 19-го сторіччя. То він описав, що селище Вознесенці придає вид невеличкого містечка. Саме хлібний магазин, який... Можна побачити здалеку. Що таке хлібний магазин? Це було декілька приміщень, це був амбар. Чому саме тут було обрано будівництво хлібного магазину? Ну, на жаль, мені не відомо, але це місце, якщо брати в розташуванні губернії. Катерина Славська, воно досить невдале, тому що на цьому боці був лише один Олександрівський уїзд, на цьому боці Дніпра. А всі інші уїзди, вони були на протилежному боці. І тому проводити закупівлю зерна тут було досить невигідно. Але так сталося, що хлібний магазин був збудований. І я простежив його існування вплоть до 1918 року. Потім сліди його тіляються. І так, отже, саме я знаходжусь на місці Кам'яної церкви. Її територія між серединою цього будинку і значить, цими бетонними. Каналізацією каналізацією. Бетонною каналізацією. Тут проводили розкопки. Буквально в 2012 або 13 році. Була знайдена напольна плітка церковна. Як розкопки? То не зовсім розкопки, то був зроблений пробний шурф. Шурф для того, щоб точно виявити місце самої церкви. І ось тут, де не було бетону залітого, проводилось шурфування. Ось десь приблизно тут в цій посадці воно і було. Остание священник Вознесенской церкви был расстрелянный. Трошки из истории церкви. В 1794 году в Александровской крепости была освящена батальонная церковь в честь Александра Невского. Основной приход церкви состоял из крестьян Вознесенки. В 1827 году из-за ее старости и ветхости церковь пришлось закрыть. В Вознесенке в 1823 году началось строительство новой церкви. Для строительства выбрана одна из самых высоких точек – Вознесенская гора. Строительство продолжалось 4 года, и в июне 1827 года, к празднику Вознесения Господня, храм был торжественно освящен. Рядом с храмом была церковная земля, которой пользовались священники. В ограде храма находилось кладбище для священников и почетных граждан. Сельское кладбище было расположено на несколько кварталов выше. В конце XIX века кладбище исчерпало свой земельный ресурс, было закрыто. Громада выделила землю под новое кладбище. Приход храма был довольно большим. К концу 20-х годов XIX века в селе проживало около тысячи человек. К приходу Вознесенской церкви относилась помещичья деревня Маркусова, селение Павлокичкас и хутор Маркусов. Первыми правящими священниками были Иоанн Донцов и Лев Станиславский, а дьяконом Петр Белинский. За первый год существования церкви в ней записано рожденных 23, сочетавшихся браков 7 и умерших 27 человек. Лев Станиславский был правящим священником более 15 лет. После его ухода долгое время службы правил Константин Менченков, а дьяком был Иван Мухин. С середины 19 века дьяком служил Никодим Менченков, родной брат священника Константина Менченкова. 50-х годах 19 века правящим священником стал Евсей Татарчевский. В начале 70-х годов его сын Михаил дьяком стал. В 1874 году Михаила Татарчевского посвятили в сан священника, и он вместе с отцом служил в приходе. Правление Евсея Татарчевского было долгим, более 40 лет. Это были тяжелые годы в истории села. Свирепствовали эпидемии и голод. Церковное духовенство, как могло, поддерживало утешительным словом свою пасту, хотя тоже нуждалась в помощи. Положение священников не отличалось от положения крестьян. Сельский приход не приносил большого дохода, а земельный надел священников был мал. В 1889 году вместо отошедшего от церковных дел Евсея Татарчевского, Екатеринославская епархия прислала священника Ивана Иванова. Он прослужил всего два года. С 1890 года вместе с Михаилом Татарчевским служил священником Георгий Доценко в 1894 году на должность церковного псаломщика был назначен Григорий Татарчевский. в 1900 году Михаил Татарчевский отошел от церковных дел. на его место пришел новый духовный пастырь, Батюшка Лев Щураковский. в 1908 году был освящен новый каменный храм. некоторое время на одной территории стояли два храма: каменный и деревянный, которые со временем разобрали и продали в одно из сел Александровского уезда. Последними священниками, правившими церковью в тяжелый период духовного безбожия, были Михаил Карапут, Петр Кащенко и Василий Гудов, которые с приходом советской власти оказались отстраненными от жизни села лишенцами. В конце 20-х годов прошлого столетия храм закрыли. Было предложено открыть в нем кинотеатр, но этого не случилось. Храм постоял закрытым до прихода оккупационных властей. В 1941 году службы в храме на короткий период возобновились. А во время операции по освобождению Запорожья храм был уничтожен огнем советской артиллерии. Последний настоятель храма был расстрелян оккупантами за антигитлеровскую пропаганду. После послевоенное время на фундаменте церкви был построен дом по адресу Бульвар Центральный, 25. Так, это история из моей книжки, которую я выдав. Вы... Сейчас я... Навіть не пам'ятаю, в 2018 році я її вже видав. Цю книгу присвячено історії села Вознесенки. Значить, потім, вже після того, як я видав книгу, мені попались матеріали про те, що в ограді Вознесенської церкви були поховані білі під час буремних подій. Які загинули в 1919 році після очередного захоплення міста Олександрівська. Там трошки менше десяти чоловік за проханням військового командування були поховані в ограді Вознесенської церкви. Ось це територія, як я вже сказав, самої церкви. Сельские школы Вознесенки. Первая школа в селе была открыта при Вознесенской церкви. Материалов по истории церковно-приходской школы Вознесенки не сохранилось. Известно только, что в 1868 году учителем в школе работал известный исследователь запорожской старины Яков Павлович Новицкий. Здание волосной школы было построено в 1890 году. Школа была двухэтажная, имела 48 окон и 18 дверей. Размер школы 28 на 13. Из школьного имущества было 6 столов, 92 местных парт, 50 стульев, 2 кушетки, одна кровать, а также бочки, ведра, топоры, лопаты и прочий инвентарь. Раздевалка для одежды построена в 1900 году. Из недвижимого имущества был сарай кирпичный размером 9 до 12 на 6, стоимостью 800 рублей, построенный в 1890 году. А также два деревянных туалета размером 3 на полтора. Всю территорию ограждал забор размером 4,14 ара. Общее количество земли, занятое школьной территорией, составляло 1228 гектар. Стоимость школьного комплекса в 1926 году составила 440 тысяч рублей. Капитальный ремонт школы был сделан в 1926 году. Кроме покраски стены и ремонта крыши, дополнительно было установлено 4 печки для отопления здания зимой. Столы и парты были очень старыми, поэтому их необходимо было заменить или отремонтировать. Но в 1926 году денег на это в сельсовете не было. В школе были новыми только учебники 1925 года в количестве 350 штук. И 1926 года 1000... Ой, 614 штук получается. Также глобусы и географические карты. Наличие такого количества учебников говорит о довольно большом...